В этом году э, два вагона э, на колесах и один бесколесный. Сразу развлечения в одном из них традиционные. Это э, песни э, рождественские. Вот у нас, кстати, нововведение еще одно, простите, э, вертеп. Один вагон традиционный, условно говоря. Э, как обычно, он ездит один раз э, в году, 7 -го января. Э, э, в нем выступают музыканты. Они поют традиционные э, песни или своего репертуара. Еще один вагон у нас тихий в этом году, это нововведение. Мы решили, что не всегда деткам интересно в шумном, иногда им полезнее может быть И мы пригласили сказочников, которые будут читать сказки. Павло полюбляє валянки Любить Україну, маму з тахом і праніки Всилку під штаню одягає підштайники Ходить Павло по базарі, перебирає варіки, що йому взяти, тіпи, або ж валянки Жолтий ботинки не заценять на салтовки пацики Ну то ніякі питання, братики беру валянки Павло купив собі валянки.